Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Это стало традицией, и дружба библиотечной системы города Сочи и 15-й школы-гимназии, мы думаем, теперь будет тесной и очень продолжительной. Как писала Марина Цветаева, моим стихам, как драгоценным вином настанет свой черед. И, наверное, это время настало, поскольку ее стихи пользуются популярностью, их читают, хотя стихи не самые простые, слог цветаевский не самый легкий, но тем не менее поэзия Марины Цветаевой удивительно созвучна нашему замечательному времени. Песни на стихи Марины Цветаевой стали неотъемлемой частью нашего общества. Их поет молодежь, их поет зрелое поколение. Нам очень приятно представлять здесь библиотеку имени Пушкина. Наше общение с вами по поводу поэзии и творчества Марины Цветаевой началось с библиотечного урока, в котором мы погрузились глубже в драматизм ее поэзии, в трагическую судьбу удивительной женщины и великого поэта. Мне приятно представить вам сотрудницу детской библиотеки имени Островского Оксану Варушкину, которая пришла не одна, она пришла с гитарой. И те самые удивительные песни, которые вот уже столько времени звучат по телевидению и по радио, и в дружеских компаниях, прозвучат сейчас. Пожалуйста, Оксана Варушкина. Вот опять окно, где опять не спят. Может, пьют вино, может, так сидят. Или просто рук не разнимут двое в каждом доме. Есть окно такое, крик разлуки встреч ты. Окно в ночи, может, сотни свеч, может, 3 свечи. Нет и нет, увы, моему покою. И в моем дому завелось такое: нет свеч, нет ламп, от бездонных глаз темнота зажглась. Вот опять окно, где опять не спят. Может, пьют вино, может, так сидят. Или просто рук не разнимут двое в каждом доме. Есть окно такое. Или просто рук не разнимут двое в каждом доме. Есть окно такое. Я рада, что рядом с нами жители. И самое главное, наши настоящие и будущие ученики. По всем учреждениям города Сочи проходят уроки доброты. Можно было сесть за парты и рассказывать, как это здорово быть добрым. А можно прийти на поляну, почитать стихи, услышать друг друга и пожелать друг другу всего самого-самого наилучшего. Я надеюсь, что наш вечер сегодня удастся. Спасибо. Вот неделю назад исполнилось год, как ушла от нас
Изида Адамовна Кресикова. Она прожила очень долгую жизнь, прекрасный наш автор сочинский, писательница, эссеист, поэтесса великолепная. Она много писала о Цветаевой, много исследовала ее творчество, много стихов посвятила ей. И вот однажды, она моя близкая подруга была, однажды она меня привела в дом, сейчас вот даже записала, может быть, вы слышали о ней, Ида Брониславна Игнатова такая. Живет она в Сочи. И когда-то она была соседкой Марины Цветаевой по московской квартире. Десятиклассница тогда была, ваша ровесница, девчоночка, выпускница. Люди старики, и том не достать. Через литейские воды протягивают две руки. Как два костра глаза твои я вижу, пылающие мне в могилу, в ад. Ту, видящий, что рукой не движет, умершую 100 лет назад. Со мной в руке почти что горстка пыли. Мои стихи. Я вижу, на ветру ты ищешь дом, где родилась я, имя, в котором я умру. Глаза устремляя вниз. Я их опускала тоже. Прохожий, остановись. Прочти слепоты куриной, и маков набрав букет, что звали меня Мариной, и сколько мне было лет. Не думай, что здесь могила, что я появлюсь, грозя. Я слишком сама любила смеяться, когда нельзя. И кровь приливала к коже, и кудри мои велись. Я тоже была прохожей, прохожий, остановись. Сорви себе стебель дикий, и ягоду ему след. Кладбищенской земляники крупнее и слаще нет. Но только не стой угрюмо, голову опустив на грудь. Легко обо мне подумай, легко обо мне забудь, как луч тебя освещает. Ты весь в золотой пыли. И пусть тебя не смущает мой голос из-под земли. Волшебник. Непонятный учебник. Чуть умолкли шаги, я на стул уронила скорей. Друг, я вижу, стоит у дверей и не знает, войти ли, хитро мигает волшебник. До земли борода, темный плащ розоватым огнем отливает. Он стоит и кивая, глядит, а под каждую бровью звезда. Я навстречу мигом незнакомому гостю свой стул подаю. Знаю мудрость твою, ведь и сам ты не друг непонятным и путанным книгам. Я устала от книг, разве сердце от слов напечатанных бьется? Он стоит и смеется. Ты, шалунья, не права, я для деток веселый шутник, что для взрослых вериги. Для шалуни, как ты, для свободной души волшебство. Так проси же всего. Я за шею его обняла. Уничтожь мои книги. Я веселья не вижу ни в чем. Я на маму сержусь. Я с учителем спорю. Увези меня к морю. Посильнее обними и покрепче укутай плащом. Непонятный учебник, разве стоит твоих серебристых и пышных кудрей? Друг, я вижу, стоит у дверей и не знает, уйти ли, грустно кивает волшебник. Плещут крылышки их и шумят у дверей. Все цвета ты увидишь, все краски. Чем мне маме помочь? Отвечай же скорей. Я скажу, расцелую ее в глазки. А теперь ты беги, только свечку задуй и сложи аккуратно чулочки. И сильнее беги, и сильнее целуй. Будут, папа, летать ангелочки. Розовый домик. Меж великанов соседей, как гномик. Он удивлялся всему. Маленький розовый домик. Чем ты мешал и кому? Чуть потемнеет, в закрытые ставни тихо стучит волшебство. Домик смиренный и давний, чем ты смутил и кого? Если хочешь ты папе советом помочь, шепчет папа, любимица дочки, буду целую ночь над тобой летать ангелочки. Блещут крылышки их, а на самых концах шелестят серебристые блестки. Что мне делать, дитя, чтобы у мамы в глазах не дрожали печальные слезки? Блещут крылышки их и шумят у двери. Все цвета ты увидишь, все краски. Чем мне маме помочь? Отвечай же скорей. Я скажу,
расцелуй ее в глазки. А теперь ты беги, только свечку задуй, изложи аккуратно чулочки. И сильнее беги, и сильнее целуй. Будут, папа, летать ангелочки. Тянутся к ним из хлебов васильки. Загадочный век мой хорош. Видал ли ты эльфов в полночную тьму? Сквозь дым лиловатый костра. Звенящих монет от тебя не возьму. Я призрачных эльфов сестра. А если забросишь колдунью в тюрьму, то гибель в неволе быстра. Ты рыцарь, ты смелый, твой голос ручей с утеса, стремящийся вниз. От глаз моих темных и дерзких лучей к невесте любимой вернись. Я Эва, как ветер, а ветер мечей. Я сон твой, о рыцарь, проснись. Аббаты, свершая полночный дозор, сказали: закрой свою дверь. Безумной колдуньи, чьи речи позор. Колдунья лукава, как зверь. Быть может и правда, но темен мой взор. Я тайна, а тайному верь. В чем грех мой, что в церкви слезам не учусь, смеясь наяву и во сне? Я в смехе от боли лечусь, но в нем не радостно мне. Прощай же, мой рыцарь, я в небо умчусь, сегодня на лунном коне. Ты запрокидываешь голову за тем, что ты гордец и враль. Какого спутника веселого привел мне нынешний февраль? Чьи руки бережные трогали твои ресницы красота? Когда и как, и с кем, и много ли целованы твои уста? Вчера еще в ногах лежал, равнял с китайскую державою. Раз, обе рученьки разжал. Жизнь выпала копейкой ржавой. Где-то убийцей на суду стою, не милая, не смелая. Я и в аду тебе скажу, мой милый, что тебе я сделала? Спрошу я стул, спрошу кровать, за что терплю и бедствую? Поцеловал колесовать, другую целовать. Ответствуют. Жить приучил в самом огне, сам бросил в степь заледенелую. Вот что ты, милый, сделал мне, мой милый, что тебе я сделала? Когда хотим мы в мотыльках-скитальцах видать не грезу, а земную пыль, где их наряд, от них на наших пальцах одна зарей раскрашенная пыль. Оставь полет снежинкам с мотыльками и не губи медузу на песках. Нельзя мечту свою хватать руками, нельзя мечту свою держать в руках. Нельзя тому, что было грустью зыбкой, сказать: будь страсть, горя безумству рдей. Твоя любовь была такой ошибкой, но без любви мы гибнем, чародей. Научив не хранить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала, начинать наугад с конца и кончать еще до начала. Быть как стебель и быть как сталь в жизни, где мы так мало можем. Шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. Этой встречи. В прошлом году я тоже была с вами. И вы знаете, наблюдая сегодня и в прошлый раз за вами, за собой, я почувствовала, что как хорошо, что возобновились такие встречи, что мы празднуем, вернее, отмечаем, встречаемся на вечере Цветайских костров. Потому что живое слово, оно живо. И я рада, что оно, наверное, только я выражу многих такое пожелание и такую надежду, что на самом деле, ведь паутина интернетовская, она помогает нам жить, и она вошла очень смело, очень так настойчиво в нашу жизнь. Но как хорошо, что есть общение, помогающее друг друга понять, помогающее друг другу помочь, протянуть руку, почувствовать человека, который увлекается тем же, что и ты. И вот сегодня именно такой вечер. Богатство цветайской поэзии никого не может оставить равнодушным.